Всем привет! Говорят, тормоза придумали трусы. Может быть. А вот производители автомобилей придумали, как получать регулярную прибыль от владельцев современных автомобилей, благодаря несовершенной конструкции тормозов. Как вы, наверное, догадались, речь в этом видео пойдет именно о тормозной системе. И не какой-нибудь, а автомобиля Kia Rio. В данном случае третьего поколения. И в частности о суппортах. Сразу хочу оговориться. Я не считаю себя специалистом по тормозной системе и даже не суперремонтником современных автомобилей. Просто хочу поделиться своей историей. Если я в чем-то не прав, обязательно поправьте меня в комментариях. За свою жизнь я повидал немало тормозов, а также тормозных механизмов. Но то, что я увидел на Kia Rio, меня немного удивило. Нет, в целом на Rio тормоза хорошие, и конструкция в целом правильная. Но есть одно но. Вот об этом но мы сейчас и поговорим. Итак, начну с того, что я сам владелец автомобиля Kia Rio третьего поколения. Моей машинке уже 6 лет. И вот как-то в начале осени, при довольно дальней поездке, я услышал подсвистывание из задней части автомобиля. Они были очень похожи на свист пискунов задних колодок, информирующих об износе колодок. Но думаю, скоро придется менять колодки. Благо на данном автомобиле ценник на них не особо большой. На следующий день при кратковременной поездке свиста я уже не слышал, но не придал этому большого значения. Через некоторое время свист вновь появился, и был он не при нажатии педали тормоза, а постоянным. При поиске причины свиста я выяснил, что он исходит из тормозного механизма заднего левого колеса. До этого момента я всегда менял колодки на станции технического обслуживания, так как не было ни времени, ни желания производить замену самостоятельно. Надеясь на то, что там работают профессионалы своего дела, и они знают, как нужно менять тормозные колодки. Напрасно я так думал. Так вот, при выявлении источника свиста я решил потрогать диск заднего левого колеса. Он был очень горячим. Я не стал откладывать ремонт, выбрал время и снял колесо. Ступица заднего левого колеса вращалась с большим усилием. В целом данный тормозной механизм мне был знаком, поэтому я с легкостью разобрал тормозной суппорт. При извлечении тормозных колодок мне пришлось применить усилия. Они были зажаты между верхней и нижней частью суппорта. Перед началом ремонта я в первую очередь подумал о заклинивании тормозного рабочего цилиндра, поэтому решил проверить его работоспособность. Я вкрутил поршень. Да, для тех, кто не знает, скажу, что поршень в данном тормозном цилиндре именно вкручивается, но никак не вдавливается. Это обусловлено механизмом ручного тормоза. Для вкручивания поршня должно быть специальное приспособление, но можно для этого использовать крепежный ключ от диска болгарки. Вкрутив поршень и поработав педалью тормоза, я понял, что состояние тормозного цилиндра приемлемое и не нуждается во вмешательствах. Конечно, внимательно осмотрел состояние направляющих суппорта и защитных чехлов. Чехлы оказались целыми, а на направляющих имелась смазка, и придраться было не к чему. И теперь остался только один вопрос: почему были заклинены колодки между верхней и нижней частью суппорта? Ответ на этот вопрос нашелся очень быстро, при детальном осмотре. В местах перемещения колодок в суппорте установлены металлические пластины, предотвращающие вибрации колодки при движении. Другими словами, они не дают колодке греметь во время движения. А так как суппорта тормозных механизмов работают в агрессивной среде, плюс ко всему подвергаются нагреванию, на них образовался толстый слой ржавчины,
в сочетании со старой засохшей тормозной смазкой. Тем самым этот слой отжимал пластины от суппорта и заклинивал тормозные колодки. Я снял пластины, тщательно очистил от этого твердого слоя застывшей, закоксовавшейся смазки. При этом старался не повредить покрытие пластины. В противном случае на этом месте может появиться ржавчина. Также тщательно зачистил суппорт в тех местах, где устанавливаются пластины. Все очищенные места обработал специальной термостойкой смазкой. Она предотвращает появление ржавчины и обеспечивает свободное перемещение колодки. При этом не боится воды и высоких температур. Установил пластины на суппорт и установил сам суппорт. Ресурс колодок был еще не исчерпан, поэтому производить замену не стал. Собрал суппорт и установил все на место. Теперь колодки с легкостью возвращались в исходное положение. Ступица колеса вращалась в нормальном режиме. Через несколько дней я услышал подобный звук с правого заднего колеса. Теперь я знал причину и провел такой же ремонт на второй колесе. Теперь подведем итог и сделаем правильные выводы. То, что нельзя доверять работникам СТО, как показала практика, они наплевательски относятся к своей работе. Я не могу говорить обо всех сотрудниках СТО, наверное, где-то еще остались честные и добросовестные люди, главное знать где. То, что при каждой замене колодок необходимо проводить обслуживание тормозных механизмов, обновлять смазку, следить за состоянием резиновых чехлов. И главное, при возникновении нестандартных звуков нужно правильно определить причину. А на этом я заканчиваю видео. Надеюсь, кому-то это видео окажется полезным. Не забывайте подписываться на канал, чтобы быть в курсе выхода новых видео. Оценивать лайком. Это же не сложно, а мне будет приятно. Пишите комментарии. Пока.